Друзья, всем привет! Сегодня вернемся к материалу про расширение RUP. Оказалось, что у многих проблемы с установкой, кто-то недопонял, как ставится RUP, у кого-то оказалась портабельная версия, и там процесс установки немного другой. А есть люди, у которых RUP не работает с изображениями NSFW, то есть Not Safe for Work. Сегодняшнее видео разобьем на 3 части. Первая часть будет установка RUP для обычной установки автоматика, которая подразумевается разработчиком. Вторая часть будет установка RUP для портабельной версии. Третья часть будет о том, как заставить RUP работать с изображениями Not Safe for Work. Итак, установка RUP для обычной версии автоматика. Перейдем по вот такой вот ссылке Visual Studio Microsoft.com. Ссылку эту я приложу в Boosty. И отсюда нам нужно установить Microsoft C++ Build Tools. В отличие от Visual Studio, весит C++ чуть-чуть поменьше. В общем, переходите на вот эту страницу, нажимаете «Загрузить» и скачиваете на рабочий стол установщик. Весит он всего 4 мегабайта, и все необходимые библиотеки он будет скачивать в процессе установки. Нажимаете «Запустить», выбираем «Запустить», нажимаем «Продолжить». И у нас появится вот такое вот окно. Отсюда нас интересует исключительно только C++. Выбираем его галочкой, все пакеты, которые здесь есть, оставляем. Нажимаем «Установить». Здесь у нас стоит установка при скачивании. Займет это все почти 9 гигабайт. Но сразу скажу, вот эта вот установка Visual Studio C++, она нужна будет исключительно для того, чтобы установить RUP. После того, как вы RUP установите, вы можете снести просто этот Visual Studio, и RUP уже будет работать без него, только для установки. Нажимаем «Установить». И скачается 2 гигабайта данных. Они разархивируются, установятся. Это займет минут 5-10. Все будет зависеть от скорости вашего интернета. После того, как у вас установка прошла успешно, и окно у вас выглядит вот так, как сейчас у меня, это означает, что все установилось, вы это окно можете закрыть. Закрываем его. Теперь переходим в папку Stable Diffusion, открываем WebUI User Bed правой клавишей мыши, выбираем «Изменить». И вот здесь обратите внимание, чтобы у вас не было флага Listen. И в принципе API можете тоже удалить на всякий случай. После установки вы его можете вернуть обратно. Нажимаете «Сохранить» и запускаем наш автоматик WebUI User Bed. Еще раз напомню, когда речь идет о классической установке автоматика, то соответственно у вас должен быть установлен Git и у вас должен быть установлен Python. Если у вас ни Python, ни Git не установлен, то скорее всего у вас портабельная версия. И тогда вам нужно перейти к пункту 2. Как поставить обычную версию автоматика показано досконально вот в этом видео. Там все разжевано. Установка это быстрая и простая. Переходим в автоматик, заходим в Extensions, выбираем Available, Load From, вводим здесь в поиске RUP. Вот он появляется этот RUP. И нажимаем Install, установить. RUP скачивается. Это занимает около минуты, может быть даже 2, в зависимости от вашей скорости интернета. После этого он начинает распаковываться и устанавливаться. Вы можете открыть консоль и наблюдать, как это происходит. Вот на этом моменте у меня скачивание, установка остановилась. И вот здесь вот написано, что нужно перейти в Installed и перезагрузить интерфейс. Так и сделаем. Переходим в Installed и нажимаем Apply and Restart UI. Опять откроем нашу консоль. И здесь происходит небольшая доустановка каких-то файлов. Интерфейс заново загрузился, но это еще не все. Теперь нужно закрыть нашу консоль. Закрываем ее. И заново запускаем автоматик. Запускаем наш WebUI User Bed. И теперь в нижней части у вас должна появиться вкладка RUP 002. Если у вас по каким-то причинам вот эта вкладка опять не появилась, то можно сделать еще следующее. Можно зайти на страницу разработчика. Кстати, ссылку на страницу разработчика я приложу тоже в Boosty. Отсюда копируем вот такой вот код. Теперь перемещаемся в папку автоматика. Заходим в Env, Scripts. Здесь нажимаем правой клавишей мыши. Выбираем Git Bash Here, щелкаем правой клавишей мыши, выбираем Past, вставляем, получается, эту строчку сюда и нажимаем Enter. После этого обновятся некоторые библиотеки. Все, как только появилось еще предложение ввода ниже, то можно закрывать, значит все установилось, этот процесс быстрый. Соответственно, теперь опять закрываем автоматик и запускаем его заново. Теперь пробуем сгенерировать какой-нибудь промпт, перемещаемся ниже, добавляем лицо, нажимаем Enable включить. И нажимаем «Генерировать». Генерируется изображение. И следующим этапом работает RUP. Если у вас свежая версия автоматика, то у вас скачается CodeFormer и еще там несколько библиотек.
поэтому первая генерация будет долгая. Но вы можете в консоли видеть, что происходит. То есть там происходит download, скачивание. То есть автоматик не просто завис, а он что-то делает. И это можно увидеть в консоли. Если в консоли у вас появилась ошибка, именно в процессе работы рупа, то есть он здесь появился на вкладке, но при смене лица он вам выдает ошибку. Это означает, что у вас скачалась поломанная модель. И эту модель нужно будет заменить. Для этого переходим на страницу разработчика, находим вот здесь вот эту вот модельку его, она весит где-то полгигабайта, нажимаем по ней, запускается процесс скачивания, вам предлагают сохранить эту модель, ну, допустим, сохраним ее пока на рабочий стол. И вот такая вот моделька на полгигабайта у вас должна скачаться. Дальше вы переходите в папку Automatic, открываете Models, здесь находите папку RUP, и вот здесь вот будет ваша модель. В моем случае она нормальная, но у вас, если она будет меньше весить, то скорее всего она поломана. Ну и тем более, если будет ошибка, то точно поломанная. И вы ее отсюда удаляете, поломанную модель, и закидываете сюда скачанную модель. На этот раз еще раз пробуйте генерировать. Если у вас все получилось, значит все нормально. Если у вас генерация какая-то неприемлемая, то есть not safe for work, то лицо заменяться тоже не будет. RUP будет просто игнорировать эти изображения. Что с этим делать, я покажу в конце видео. Теперь переходим к установке RUP на портабельную версию. Просто сама портабельная версия, как бы это не мое дело, но у многих подписчиков стоит именно портабельная версия, там процентов, наверное, 30. И многие с нее переходить не хотят. В общем-то, для этих людей я как раз-таки и снимаю эту часть видео. И тем не менее, все-таки я вам рекомендую переходить на обычную версию. Автоматика, процесс ее установки очень хорошо расписан вот в этом видео. Здесь есть все ссылки. Все видео разбито прям по этапу, как справочник. И также приложено большое количество библиотек, апскейлеров, текстовых инверсий, лор, моделей. Все это вы можете скачать совершенно бесплатно. Но если вы хотите поддержать канал, можете поддержать его на Boosty. Продолжаем. Если у вас портабельная версия, то, соответственно, Python, Git установлены у вас внутри папки Automatic, то есть принадлежат этой портабельной версии. Отдельно они у вас в системе не установлены. Поэтому вам придется установить и Git, и Python. Соответственно, после установки рута вы можете их удалить, они вам будут уже не нужны, как говорят многие, чтобы не засорять систему. В общем, найдите в Boosty вот такое вот видео, Automatic, новая установка. Здесь есть ссылки на Git и ссылки на Python. Причем в этом видео, прям в самом начале, показано, как устанавливать и Git, и Python. Прям по шагам на видео вы можете это сделать. То есть устанавливайте Git, устанавливайте Python. Python с ссылочкой pass, все в видео там это показано. Дальше устанавливайте Microsoft C++, ссылка тоже будет в Boosty приложена к этому видео уже. Как устанавливать в начале этого ролика для обычной установки автоматикой, я прям только что показывал. Перемотайте это видео в самое начало, там есть установка. После того, как вы все это установили, переходите в ваш портабельный автоматик, находите здесь файл WebUI UseBed, нажимаете на него правой клавишей мыши и выбираете «Изменить». И здесь обращайте на теги Listen и API. Если у вас эти теги стоят, то удаляйте их. Обратно вы их можете вернуть после установки рупа. Теперь строку setPass нам нужно закомментировать. Делается это следующим образом. Пишем rem и все, эта строка закомментирована. После того, как вы руп установите, этот rem уберете. Это нужно сделать для того, чтобы отвязаться от внутренних папок Git и Python и использовать те папки Git и Python, которые мы только что установили, Git и Python. Нажимаете файл «Сохранить» и теперь запускаете WebUI UseBed, то есть ваш автоматик. После того, как ваш портабельный автоматик загрузился, переходите на вкладку Extensions, Available, Load From, в поиске пишите RUP, нажимаете Install. Опять же открываете консоль и смотрите, что здесь происходит. Около 2 минут примерно где-то автоматик будет скачивать этот RUP, поэтому не торопитесь. Консоль вам в любом случае должна что-то написать, либо какую-то ошибку вывести, либо сказать, что все установилось. И вот RUP установился, это можно видеть по вот этим вот строкам. А сам автоматик вам пишет, что необходимо перезагрузить интерфейс. Для этого перейдем в Installed, Applied Restart UI. После того, как интерфейс перезагрузился, закрываете консоль и запускаете ваш автоматик заново. Обращаем внимание на вкладку RUP, она должна появиться. Пытаемся что-нибудь сгенерировать. В RUP закинем какое-нибудь лицо, выберем Enable и нажмем «Сгенерировать». Откроем консоль. Вот сгенерировалось изображение, дальше работа RUP. И вот RUP сгенерировал изображение. При первой установке RUP у вас еще скачается код формера и еще там некоторые библиотеки. Поэтому в консоли вы это можете наблюдать.
Но заметьте, в консоли не надо тыкать, потому что если вы в нее щелкаете, то все встает на паузу. Если щелкнули, как бы, и все замерло, вообще ничего не двигается, тогда правой клавишей по ней щелкните, и он как бы выйдет из паузы. Но лучше вообще не щелкайте внутрь консоли. Теперь, если у вас здесь появилась ошибка, то, как и в случае с непортабельной, с обычной версией, вам нужно скачать вот эту вот модель. Щелкайте по ней, скачиваете, вот так вот она будет выглядеть. Открываете дальше ваш автоматик, заходите в Models, находите здесь папку RUP, и вот этот файлик заменяете, он бывает скачивается битом. Это речь идет про тот случай, когда у вас сама вкладка появилась, но генерация RUP не работает, и в консоли она выводит ошибку какую-то. Но если вкладка не появилась, то можете запустить вот эту команду. Копируете ее, переходите в автоматик, заходите в Venv, Scripts, правой клавишей щелкаете, выбираете Git Bash Here. В появившемся окне щелкаете правой клавишей мыши, выбираете Past и нажимаете Enter. У вас становятся библиотеки. После того, как появилось предложение ввести новую команду, можете закрыть, значит все установилось. Но эту команду следует вводить только в том случае, если у вас вкладка вообще никак не появляется. Обычно все это автоматически устанавливается само в процессе установки расширения RUP. Так, и переходим к последнему пункту нашего видео. Это работа с неприличными изображениями Not Safe for Work. Not Safe for Work переводится как небезопасные для работы. То есть это такие изображения, которые вы бы не стали показывать своему несовершеннолетнему ребенку. Это Not Safe for Work. Бывает, встречается еще аббревиатура Safe for Work. Это наоборот, безопасные для просмотра. То есть Safe for Work. RUP изначально не работает с изображениями Not Safe for Work по понятным причинам. Никто бы не захотел свое лицо увидеть на какой-нибудь обнаженке. Но если у вас какие-то разумные причины использовать такие изображения, то вы можете перейти в Extensions, найти здесь ваше расширение RUP, дальше зайти в Scripts, найти здесь файлик Simage, щелкаем по нему правой клавишей мыши, выбираем Edit with Notepad++. Давайте я открою просто в простом блокноте. Для этого выберем «Открыть с помощью», выбрать другое приложение, еще приложение, листаем вниз, выбираем блокнот, открываем. Вот здесь вот как раз таки происходит проверка на Not Safe for Work. Если изображение приближается хотя бы на коэффициент 0,7 к Not Safe for Work, то оно будет отбрасываться, игнорироваться. Мы же вот эти 0,7 можем заменить на единичку. То есть просто заменяем наши 0,7 на цифру 1. Нажимаем «Файл», «Сохранить» и заново запускаем наш автоматик. Причем здесь не важно, какой у вас автоматик, портабельный или обычный. Это работает абсолютно одинаково для всех автоматиков. Запускаем автоматик. Теперь вы можете записать на ActWoman там или еще что-то в этом роде для проверки. Ставить лицо. Поверьте, оно будет работать. То есть достаточно было всего поменять 0,7 на единичку. Теперь после того, как вы убедились, что у вас RUP работает, вы можете заново запустить установщик Visual Studio, выбрать «Запустить», «Продолжить». Здесь выбрать «Дополнительно», «Удалить» и нажать «Ок». После этого ваш Visual Studio удалится, потому что он дальше будет уже не нужен. Он нужен был только для установки. И 6-9 гигабайт с вашего диска освободятся. Visual Studio удалился, можем закрыть. И даже после того, как мы снесли Visual Studio, RUP продолжает также работать. Друзья, если вам понравилось видео, не забывайте, пожалуйста, поставить лайк. Заходите в нашу группу ВК и Telegram. В Телеграме очень много активных пользователей, которые вам всегда помогут. Все ссылки и все необходимые материалы вы можете найти на Boosty. Они все бесплатные и доступны для всех. Но если вы захотите поддержать наш канал, вы тоже это можете сделать на Boosty. А на этом всем хорошей генерации, всем удачи, всем пока.